Александр Сергеевич Пушкин, Руслан и Людмила. Песнь четвертая. Я каждый день, восстав от сна, благодарю сердечно Бога за то, что в наши времена волшебников не так уж много. К тому же честь и слава им, женитьбы наши безопасны. Их замыслы не так ужасны мужьям, девицам, молодым. Но есть волшебники другие, которых ненавижу я. Улыбка, очи голубые и голос милый. О, друзья, не верьте им, они лукавы. Страшитесь, подражая мне, их упоительной отравы и почивайте в тишине. Поэзии чудесный гений, певец таинственных видений, любви, мечтаний и чертей, могил и рая верный житель, и музы ветреной моей, наперстник, пестун и хранитель. Прости мне, северный Орфей, что в повести моей забавной теперь во след тебе лечу, и лиры, музу своенравной, во лжи прелестной обличу. Друзья мои, вы все слыхали, как бесу в древние дни злодей предал сперва себя с печали, а там и души дочерей. Как после щедрым подаянием, молитвой, верой и постом и непритворным покаянием снискал заступника в святом. Как умер он и как заснули его 12 дочерей, и нас пленили, ужаснули картины тайных сих ночей. Сии чудесные видения, сей мрачный бес, сей Божий гнев, живые грешника мученья и прелесть непорочных дев. Мы с ними плакали, бродили вокруг зубчатых замка стен, и сердцем тронутым любили их тихий сон, их тихий плен. Душой Вадима призывали, и пробуждение зрели их, и часто инокинь святых на гроб отцовский провожали. И что ж, возможно ли, нам солгали? Но правду возвещу ли я? Молодой Ратмир, направя к югу нетерпеливый бег коня, уж думал пред закатом дня догнать Русланову супругу. Но день багряный вечерел, напрасно Витязь пред собою в туманы дальние смотрел. Все было пусто над рекою. Зари последний луч горел над ярко позлощенным бором. Наш Витязь мимо черных скал тихонько проезжал и взором ночлега меж дерев искал. Он на долину выезжает и видит замок на скалах, зубчатые стены возвышает, чернеют башни на углах, и дева по стене высокой, как в море лебедь одинокой, идет зарей освещена. И девы песни едва слышна, долины в тишине глубокой. Ложится в поле мрак ночной, от волн поднялся ветер хладный, уж поздно путник молодой, укройся в терем наш отрадный. Здесь ночью нега и покой, а днем и шум, и пирование. Приди на дружное призвание, приди, о путник молодой. У нас найдешь красавец рой, им нежной речи и лобзанье. Приди на тайное призвание, приди, о путник молодой. Тебе мы с утренней зарей наполним кубок на прощанье. Приди на мирное призвание, приди, о путник молодой. Ложится в поле мрак ночной, от волн поднялся ветер хладный. Уж поздно, путник молодой, укройся в терем наш отрадный. Она манит, она поет, и юный хан уж под стеною. Его встречают у ворот девицы красные толпою. При шуме ласковых речей он окружен, с него не сводят они пленительных очей. Две девицы коня уводят. В чертоге входит хан молодой, за ним отшельниц милый рой. Одна снимает шлем крылатый, другая кованые латы, та меч берет, та пыльный щит, одежда неги заменит железные доспехи брани. Но прежде юношу ведут к великолепной русской бане. Уж волны дымные текут в ее серебряные чаны, и брызжут хладные фонтаны. Разослан роскошью ковер, на нем усталый хан ложится, прозрачный пар над ним клубится, потупя неги полный взор, прелестный, полуногие, забытый нежный и немой,
круг хана девы молодые теснятся резвую толпой. Над рыцарем иная машет ветвями молодых берез, и жар от них душистый пашет, другая соком вешних роз усталые члены прохлаждает и в ароматах потопляет темно-кудрявые волосы. Восторгом витязь упоенный уже забыл Людмилы пленной недавно милые красы. Томится сладостным желанием, бродящий взор его блестит, и полный страстным ожиданием он тает сердцем, он горит. Но вот выходит он из бани, одетый в бархатные ткани, в кругу прелестных дев Ратмир садится за богатый пир. Я не Омер. В стихах высоких он может воспевать один обеды греческих дружин и звон, и пену чаш глубоких. Милее по следам парни мне славить лирую небрежной и наготу в ночной тени, и поцелуй любови нежной. Луною замок озарен. Я вижу терем отдаленный, где витязь томный, воспаленный, вкушает одинокий сон. Его чело, его ланиты мгновенным пламенем горят, его уста полуоткрыты, лабзанье тайное манят. Он страстно, медленно вздыхает, он видит их и в пылком сне покровы к сердцу прижимает. Но вот в глубокой тишине дверь отворилась. Пол ревнивый скрипит под ножкой торопливой, и при серебряной луне мелькнула дева. Сны крылаты, сокройтесь, отлетите прочь, проснись, твоя настала ночь. Проснися, дорог миг утраты. Она подходит, он лежит, и в сладострастной неге дремлет, покров его содра скользит, и жаркий пух чело объемлет. В молчанье дева перед ним стоит недвижно, бездыханно, как лицемерная Диана пред милым пастырем своим. И вот она на ложе хана, коленом опершись одним, вздохнув, лицо к нему склоняет, с томлением, с трепетом живым, и сон счастливца прерывает лабзанием страстным и немым. Но, други, девственная лира умолкла под моей рукой, слабеет робкий голос мой, оставив юного Ратмира. Не смею песней продолжать. Руслан нас должен занимать. Руслан, сей витязь беспримерный, в душе герой, любовник верный. Упорным боем утомлен, под богатырской головою он сладостный вкушает сон. Но вот уж раннюю зарею сияет тихий небосклон. Все ясно, утро лучегривый, головы косматый лоб золотит. Руслан встает, и конь ретивый уж витязя стрелою мчит. И дни бегут, желтеют нивы, с дерев спадает дряхлый лист, в лесах осенний ветра свист певиц пернатых заглушает, тяжелый пасмурный туман нагие холмы обвивает. Зима приближилась, Руслан свой путь отважно продолжает на дальний север. С каждым днем преграды новые встречает. То бьется он с богатырем, то с ведьмою, то с великаном, то лунной ночью видит он, как будто сквозь волшебный сон, окружены седым туманом русалки. Тихо на ветвях, качаясь витязя молодого, с улыбкой хитрой на устах, манят, не говоря ни слова. Но тайным промыслом храним, бесстрашный витязь невредим. Он их не видит, им не внемлет, одна Людмила всюду с ним. Но между тем никем не зрима, от нападений колдуна, волшебной шапкой ухранима, что делает моя княжна, моя прекрасная Людмила? Она безмолвна и уныла, одна гуляет по садам, а други мыслит и вздыхает, или волю дав своим мечтам, к родимым киевским полям, в забвенье сердце улетает. Отца и братьев обнимает, подружек видит молодых и старых мамушек своих, забыты плен и разлучение. Но вскоре бедная княжна свое теряет заблуждение и вновь уныла и одна. Рабы влюбленного злодея и день и ночь сидеть не смея, меж тем по замку, по садам прелестной пленницы искали, метались, громко призывали, однако все по пустякам.
Людмила ими забавлялась. В волшебных рощах иногда без шапки вдруг она являлась и кликала «сюда, сюда», и все бросались к ней толпою, но в сторону, незримо вдруг, она неслышную стопою от хищных убегала рук. Везде всечасно замечали ее минутные следы. То позлощенные плоды на шумных ветвях исчезали, то капли ключевой воды на лук измятый упадали. Тогда, наверное, в замке знали, что пьет и кушает княжна. На ветвях кедра или березы, скрываясь по ночам она, минутного искала сна, но только проливала слезы. Звала супруга и покой, томилась грустью и зевотой, и редко, редко пред зарей, склонясь по дереву головой, дремала топкою дремотой. Едва редела ночь мгла, Людмила к водопаду шла, умыться хладную струёю. Сам Карло утренней порою однажды видел из палат, как под невидимой рукою плескал и брызгал водопад. Своей обычную тоскою до новой ночи здесь и там она бродила по садам. Нередко под вечер слыхали ее приятный голосок, нередко в рощах поднимали или ею брошенный венок, или клочки персидской шали, или заплаканный платок. Жестокой страстью уязвленной, досадой, злобой омраченной, колдун решился, наконец, поймать Людмилу непременно. Так Лемноса хромой кузнец, прияв супружеский венец, из рук прелестной Цитереи, раскинул сеть ее красам, открыв насмешливым богам киприды нежные затеи. Скучая, бедная княжна в прохладе мраморной беседки сидела тихо близ окна и сквозь колеблемые ветки смотрела на цветущий луг. Вдруг слышит, кличут «Милый друг!» и видит верного Руслана. Его черты, походка, стан, но бледит он, в очах туман и на бедре живая рана. В ней сердце дрогнуло. «Руслан! Руслан! Он точно!» И стрелою к супругу пленница летит, в слезах трепеща говорит: «Ты здесь, ты ранен, что с тобою?» Уже достигла, обняла. О, ужас! Призрак исчезает. Княжна в сетях, с ее чела на землю шапка упадает. Хладея слышит грозный крик: «Она моя!» И в тот же миг зрит колдуна перед очами. Раздался девы жалкий стон, падет без чувств и длинный сон объял несчастную крылами. Что будет с бедной княжной? О, страшный вид! Волшебник хилый ласкает дерзостной рукой молодые прелести Людмилы. Уже ли счастлив будет он? Тю! Вдруг раздался рогозвон, и кто-то Карлу вызывает. В смятенье бледный чародей на деву шапку надевает. Трубят опять звучней, звучней, и он летит к безвестной встрече, закинув бороду за плечи.